снова еду к холодам. Заря не пугайте, я не струшу, навстречу к северным ветрам, чтоб охладить немного душу. И не старайтесь удержать, взывая к совести и долгу. Необходимо уезжать мне, ну хотя бы ненадолго. Программа создана при технической поддержке Симферопольского спелеологического центра «Оникс Тур». В продолжение крымской кругосветки мы решили сегодня отправиться на южный берег Крыма и пройтись по уникальной Царской или Солнечной тропе. Начинается она вот здесь, у Ливадийского дворца. Многие из вас, бывая в этих местах, уделяли все свое свободное время и внимание резиденции последнего российского императора, и мало кто ступал по уникальной Царской тропе. Тропа была построена по приказу царя в 1900-1901 годах и называлась горизонтальной дорожкой длиной почти в 7 километров на высоте 140 метров над уровнем моря. Весна в Крыму приходит на эту тропу, пожалуй, раньше, чем куда-либо на южнобережье. Радуют зелень многолетней травы, вечно зеленые кусты и первые весенние цветы. Тропа, подобно тонкой речке, течет медленно и плавно, лишь иногда скачет по коротким горным ступеням. Царскую тропу называют еще тропой здоровья. Здесь действуют практически все лечебные факторы Крыма: чистейший воздух и эстетическое наслаждение красотой пейзажа. Вдали виднеется море, которое еще не налилось летней синевой и остается зимним, туманным и загадочным. Перед подобного рода тропами здоровья, Боткинской, Штангеевской и другими, эта тропа имеет неоценимое преимущество, ведь на всем своем почти 7-километровом протяжении она идет горизонтально, без перепадов, крутых подъемов и спусков. Тропа проходит в нижнем поясе горного южнобережного леса и после затененного участка выводит к старинной беседке Ротонда, знакомой по многочисленным открыткам. Белая колоннада построена в те годы, когда русская знать увлекалась античностью, и воображение уносило ее к берегам Эллады. Почти через 1,5 километра от Ливадии Солнечная тропа приводит нас к Нижней Орианде. Это то самое место, где так любили в советское время отдыхать первые лица государства. Здесь мы остановимся, потому что место это уникальное.
почти все путеводители прошлого века отмечают, что нет на южном берегу уголка красивее и оригинальнее Ореанды. А еще упоминают о необыкновенной тишине, царящей над этой величавой местностью. Сюда можно попасть из Ливадии по так называемой солнечной, бывшей царской тропе. Первое упоминание об Ореанде в письменных источниках относится к 1380 году. По сведениям историка Бертье де Лагарда, в генуэзском документе приведен список южнобережных деревень, среди которых обозначена и Ореанда. Само слово «Ореанда», писал этот же ученый, ни с какого языка достоверно не объясняется. С 1825 года Ореанда стала собственностью царской фамилии. В 1843-52 годах по проекту архитектора Штекеншнейдера здесь был построен дворец, который 30 лет спустя сгорел по неизвестным причинам. Интересен тот факт, что в нем была установлена точная копия бахчисарайского фонтана слез. Спустя 3 года из камня сгоревшего дворца по плану академика Авдеева была возведена небольшая церковь в византийско-грузинском стиле. Она была украшена богатой мозаикой работы венецианского мастера Сальвиати. В этом уникальном уголке южного берега Крыма по указанию Иосифа Сталина в 1948 году была построена первоклассная здравница Нижняя Ореанда, известная всему миру как лечебно-рекреационный комплекс, где многие годы отдыхали и лечились руководители советского государства. Из других достопримечательностей Ореанды следует назвать 2 скалы, стоящие у моря, Мачтовую и Крестовую, и Ротонду, расположенную на солнечной тропе. По архивным данным, беседка на скале была поставлена в 1843 году, когда началось строительство Ореандовского великокняжеского дворца и обошлась казне в 1130 рублей серебром. В центре южного берега Крыма, у подножья Крестовой горы, в середине прошлого века был заложен уникальный парк в ландшафтном стиле. Именно в то время Ореанда стала местом отдыха царской семьи. Парку Ореанды, прекрасному во все времена года, особую выразительность и своеобразие придает сочетание пышной зелени со сказочным нагромождением скал. Восхитительные аллеи пирамидального кипариса, тис ягодный, заросли благородного лавра, магнолии, земляничного дерева, роща европейской маслины. Среди уникальных представителей флоры восточный платан или чинара, что высится в центре парка. Он считается самым крупным и старым среди многих платанов южного берега. Ореандовской чинаре более 350 лет. В старинном парке площадью 27 гектаров растет более 2000 видов и форм деревьев и кустарников, обладающих фитонцидными свойствами. Прогулка по лесам и паркам Ореанды приносит, безусловно, массу наслаждений. Из Нижней Ореанды вернемся на Царскую тропу.
Еще одна достопримечательность этой местности – скала Крестовая. Это ей поэт Бенедиктов посвятил восторженное стихотворение. «Прелесть и прелесть, вглядитесь, сколько ее на земле! Шапку долой, поклонитесь этой чудесной скале!» Отсюда солнечная тропа убегает до самой Гаспры, а мы возвращаемся в Ливадию. Ливадия в переводе с греческого означает луг, поляна. Роскошный Ливадийский парк в любое время года великолепен. Разбит он был в 30-40-х годах XIX века. Основой его послужил естественный лес. А вот сам дворец сооружен в 1911 году по проекту академика архитектуры Краснова, всего за год и 4 месяца. Так уж случилось, что с Ливадией связаны важнейшие события семьи Николая II, последнего российского императора. Здесь принцесса Алиса приняла обряд православия и стала носить имя Александры Федоровны. Скончался горячо любимый отец, император Александр III. Здесь они вили свое гнездо, строили свой дом, Большой Ливадийский дворец. Не случайно после отречения от престола Николай II хотел поселиться с семьей в Ливадии, как обычный человек. Спустя много лет в бывшей царской летней резиденции в феврале 1945 года состоялась конференция глав правительств СССР, США и Великобритании, вошедшая в историю под именем Ялтинской или Крымской. Здесь был намечен план окончательного разгрома фашистской Германии. Прогуливаться по южному берегу Крыма в межсезонье – одно удовольствие. В это время здесь не так много приезжих, и на тропах чаще встречаются друзья и знакомые, увлеченные путешествиями. Чем не место для душевного спокойствия и отдыха Массандровский дворец, который когда-то принадлежал Александру III. У подножья склонов Крымского заповедника над Массандрой в зелени деревьев утопает старинное здание уникальной архитектуры, построенное в стиле Людовика XIII, волею судьбы и истории, сокрытое от многочисленных взглядов. Это бывший дворец Александра III, многие годы использовавшийся как госдача. Однако сведений о нем в краеведческой литературе нет. Первые, довольно скупые данные о дворцовой постройке находим в путеводителе по Крыму, изданном в 1914 году. Кто же строил этот дворец и какова его архитектурная ценность?
Работа в архивах Москвы и Санкт-Петербурга позволила специалистам выявить автора проекта Массандровского дворца. Им оказался до ныне неизвестный историкам Крыма архитектор француз Бушар, который в феврале 1881 года и начал строить для князя Воронцова дворец в стиле Людовика XIII. Земельный участок, выбранный для строительства на небольшой холмистой, свободной от зелени местности, был на редкость удачным. Строительство шло такими быстрыми темпами, что к середине сентября дворец был возведен под крышу. Однако смерть Бушара, а затем и Воронцова в 1882 году приостановила эти работы. Но даже недостроенный дворец поражал современников. Так Сергей Филиппов в своем очерке по Крыму в 1889 году отмечал, что вид строения навевает что-то суровое и холодное. Этой природе, этим скалам, этому насупившему молчанию окружающего нельзя было дать товарища более подходящего, нежели этот дом. Он не докончен за смертью князя Воронцова, но удельное ведомство, приобретшее это имение, не оставит его таким. Будет жаль, если его испортят пристройками или перестройкой. В 1892 году, после того, как Массандру за 2 миллиона рублей приобрело удельное ведомство, новый ее владелец, император Александр III, поручает известному в то время архитектору Месмахеру достроить дворец и оформить интерьеры. Практически не увеличивая объемы дворца, что отвечало желаниям заказчика, Месмахер расширяет его за счет балконов, галерей, террас, лестниц, которые усилили живописное начало, заложенное еще в проекте Бушара. Романовы, как известно, были большими любителями пешеходных и конных прогулок, и Массандровский дворец использовали как место отдыха и пикников на природе. Внутреннее убранство дворца отличается неповторимым своеобразием. В нем, согласно эстетике конца XIX века, сочетаются элементы самых разнообразных стилей – готики, барокко, классицизма, рококо. Дворец предназначался Александром III для отдыха, и потому в нем нет парадных приемных помещений. Комнаты все маленькие, с низкими потолками, всюду прекрасные камины из крымского мраморовидного известняка. Здесь царит настроение покоя и домашнего уюта.
По мнению архитектора Месмахера, задуманный в романтическом духе в виде замка на Луаре дворец должен был своим ярким нарядом вторить южной природе и гармонически сливаться с ней. Именно поэтому он как бы одел уже существующее здание в богатый декоративный убор и ввел в его оформление многочисленные декоративные элементы: фигурные кровли, красиво оформленную мансарду, разнообразные по форме дымовые и вентиляционные трубы, ажурные каменные и металлические решетки, декоративные вазы и различные архитектурные детали. Самому императору Александру III не суждено было пожить в этом дворце. Он умер в октябре 1894 года. После его кончины, по докладной министра двора, новым императором было решено достроить дворец. Осенью 1898 строительную площадку посетил Николай II и соизволил дать указания на сооружение стены со стороны дворовой части для защиты площади от обвалов и отвода дождевых вод в сторону от здания. Большое внимание авторы и строители дворцового комплекса уделили созданию прекрасного парка. Используя природный рельеф и уклон участка в сторону моря, они рационально спланировали его методом создания террас, разместили на них различные скульптурные композиции, декоративный фонтан и другие архитектурные элементы. Всего на участке было установлено 33 скульптуры. Строительство дворца обошлось казне в 700 тысяч рублей и завершилось к 1902 году. Остается только сожалеть, что такой объект многие годы был недоступен для осмотра широкому кругу посетителей. На этом все. Наша программа подошла к концу. Если вам интересна история Крыма, ищите нас в эфире ровно через неделю, в этот же час. Всего вам самого доброго!